Не случилось? поч- Тебя надо спросить. Чат, вот этому Это не готово? надо, это не надо. Если вы желаете Пирс горит, я Почему? Не надо. Почему? Потому что огоньки лишние будут. Можем его водой облить. Тут вот такой прикол. Не, мне нужно, Так это при чем здесь мы там будем стоять? Да, меня высидит. Ну, как хотите. Не, я хочу. Да все с ним нормально будет. О. Если что-то с ним случится, завтра же ему сделаю. На шпатке. Ну ничего не случится. Реально. 1000 раз так делали, бля. Ну что, вы готовы? Чёрт, как вам небольшой сюрприз? Подарочек. Та-да-да-да-да, та-да-да-да-да. Shit! Что это? А что это? Стойте, без прикола, что Да это? нет, чтобы типа, ну знаешь, как Это влагу впитывает. Не, это для влаги. На самом деле это все 30 метров от зданий и... Стой, Вот это отрезать надо. Спокойно. Надежно Располагать укрепить к зрителям этой стороной. Ну-ка, С какой подожди. стороны? Надежно укрепить на Свалились. земле. Свалились. Разошлись. Может... А, у нас мешки. А вот так, да? Как вам размерчик этой боди? Давайте чем-то укрепим. Написано, что чем-то укреплять надо? Да нет. Да он Не, не стоит надо. надежно, смотрите, как он это... Ну, хотя я сейчас говорю, а Пацаны, потом он нарезка. Он никак не сдвинется, он тяжелее, блядь, меня. Надо вытащить 100%. Да, да, 100%. Конечно. Тогда он точно загорится, пир. 100%! Блядь, я очень боюсь, ну, шаг влево, шаг вправо делать. Все, я вытаскиваю. Вытаскивай. Молодец. Цена данного фейерверка 50 тысяч рублей. Чтобы вы просто понимали. 50 тысяч кровай. Че, или здесь уже Он 5 6 минут хуярит. Не, здесь Это нет. как на День города, понял? Это В Челябинске примерно вот такой. прощание лета с хозяевами. Вот тоже такой же салют. Давайте его в воду кинем, он будет там взрывать. Ты можешь в руках держать ростик, когда он будет? Да. Я реально могу. Не, давайте Ростика сразу убирайте куда-нибудь в сторону. Просто подальше. И привяжите его к столбу, я не знаю, какому-нибудь. У Сани вместо ножей. Чары, это все для вас. Хотели купить я самый красивый, но потом Это я подумали, красивый. фура лучше. Или FIFA, как он? Не, это другой. Это FIFA? Нет. А, Саня все обманул. Что ты пацани, бля? А что там? Там копилка уже полностью вылезла. А что они сказали? А че монеточку-то не закинули-то? Реально, он что? Нахуй хуйней Ты в занимается. смысле, так скажи. Внимание, картонную крышку оторвать. Что хороший Отрывай. человек. Оторвать. Крышку. Нихуя ты оторвал. Молодец, Саня, именно крышку вот попросили тебя. Именно вот так Ладно, подожгет пусть все. будет так. Ты видишь, там нет, не надо, не вытаскивай. Я ничего не собираюсь вытаскивать. Они там стоят, залпы, вот так, видишь, вверх. Смотри, с этой Понимаю, стороны. я Смотри, с вижу, этой стороны. я видел с этой стороны. Ну Такая всё. прозрачная хуйня. Бля, как с батей сейчас своим. Успокойся, да. Вот это. Да, Илюх, ну убери, ну балуешься Тебя реально. остановят ты с пакетом с этим. ёпта. Ты что, блядь, занюхнут? Сюда этих А шариков. там гранулы. Что, мы туда? Да. Оттуда смотреть? Саныч, вот это хватай. Мусор, нет, давай. А что, все рейди там? Конечно, один будет вот этот момент. Спасибо, что смотрели наш чат. Это еще не конец. Еще столько всего будет нового, много придумано. Так что это просто лето прошло. Да! Да! Во! Во! Ебать, спичку горит! Спичка! Кто спичку кинул, болван? А тут... Ебать! Все, конечно. Нет! Нет, фигасе! Офигеть! Ух ты, нахер! Ой-ой! Убери свет, убери свет. Пацаны! Хозяева! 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 Найс! Он так 6 минут не важен. Он 6 минут не важен. Не, он по-разному. Это салют в честь окончания лета, ребята. Спасибо, что провели его с нами. Можно вот так. Смотрите. Вначале Всё. сильно было. О, свет у тебя.
Владик, иди сюда. Может быть не видно, да? Видно, видно, видно. Видно? Да, охуенно. Все здесь? А он фоткает? Как-то так. Ой, бля. Салют так не видно спиной. Видно. Давай. Давай сфоткаем. Видно, что салют было видно. Лёх, за сколько прям пукнул сейчас на него запрыгнешь? Смотри, лодочка. За 2 секунды. Салют. Салют. Там в конце будет очень красиво. Можно это? Это еще не половина, по-моему. Не, не, Точно 6 минут? не, не 6, меньше. Я выше. А там это эхо? Да. Нет, там тоже последнее ебать. Я просто охуел. О, боже, начал нас уёбывать. Есть день города, а есть день хозяев. Круто, ебать круто. Ебать охуенно. Реально. Где штуки? Пир сгорел. Гриш, Гриш, Гриш.